Привет, друзья! Привет, YouTube! Попросил меня заказчик сделать ему угловой камин. Вот такой вот камин получился. 1,10 м высотой, метр на метр по углам. Камин двухъярусный, нижний ярус типа поддувало, дровишки туда ложить. Такое, так как понимаете, суть в чем, он 1,10 м и ни в одни двери не пройдет. Поэтому было решено сделать его с двух ярусов. Нижний ярус 30 сантиметров и верхний 80. Также получается, да, 1,10 м. То есть вот так это все выглядит спереди. Здесь вывел розетку, так как в той комнате, где он будет стоять, розетка получается сбоку, и как раз камин находит на нее. Вот так он выглядит сзади, каркасный, собранный. Здесь будет розетка, вилка, вернее, вот она пока. Тут я по разводку развел уже. Будет выходить сюда вилка, вставляться в розетку. И там стоит розетка внутри. В нее будет включаться камин. И еще две розетки. От них же запитала той розетки. Двойная выходит на эту сторону, чтобы там елку запитать, такое. Детворе подарки положить под камин. С этой стороны выглядит он вот так. Вот видите, розетка, еще провод не подсоединенный этот к розетке. Там вилка включена просто в ту розетку. И все, здесь такая тумба под стойку камина. И так все это дело выглядит. Вот так сверху плинтусочки, чтобы к стенке прикрыть щель. Вот такой небольшой обзорчик. Сейчас уберу, наверное, лампу, чтобы, может быть, не гасило. Вот так это все выглядит. У меня он тоже не проходит в двери, поэтому все собирал в мастерской, а потом уже, вернее, заготавливал в мастерской, а потом в гараже собирал. Цвет махаон, тот же, что и я красил кухни, но здесь я текстурол краска, но здесь я проявлял дерево, и как видите, конечно, смотрится она шикардосовски, чем там в 3 слоя темно-коричневый. Здесь все жилки дерева проявлены, и видос, конечно, у него отличный, мне нравится. Не стал тут наляпывать сильно много, низ сделал как у Лохи 54, а вот верх не стал под кирпич расшивать, так как оставил под дерево. И углы у меня стоят на камине перпендикулярно стенам, то есть под 90 градусов к стене. Ну, как я и шкаф делал угловой, точно так же. Так мне показалось, что будет лучше. Вот так заказчику еще не отсылал. Но на днях постараюсь отвезти. И займусь тогда уже трактором, потому что насос в машине еще даже уже неделю лежит. Блин, некогда достать, так как обещал человеку сделать до Нового года камин. И вот сделал. Все покрасил, все собрал. Сейчас схожу в баньку. И утро вечером мудренее, как говорится. А завтра тогда, может быть, днем отвезу и установлю. Все, друзья. Коротенький видосик такой. Кому понравилось, ставим лайки, комментируем. До новых встреч. Всем пока.